Всем привет, ребята! Сейчас на улице мороз. Минус 5 градусов. Смотрите, что произошло с болотом, где я рыбу ловил. Оно замерзло, превратилось в лед. А Тучка нашел вот такую прорубь. Тученция, вода холоднющая, не прыгай. Мы, белые медведи, не боимся морозов. Ледяная вода – это наш дом родной. Ну давай, прыгай. Смотри, в моржа не превратись. Ну что, я прыгаю. Е-хей! Ой, а что это, лед? Да на нем кататься можно. Настоящий каток. Классно. Как это лед? О, точно. Скользкий такой. Ой. Как весело. Обожаю зиму. На-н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 а. Смотрите, пузырь застыл. И вот еще один. Тучка, а давай лед прорубим. Давай, а чем? Ну, чем-нибудь тяжелым. У меня есть вот такой топорик. Давай попробуем. Крепкий лед. А вот и вода. Рубим лед, поэтому прорубь называется. Сейчас я искупаюсь. Ух ты, водичка холодная. Ах, как хорошо. Да ну, холодина какая. Лед под ногами. Не, нормально, прыгай ко мне. Нет уж, спасибо. Ой, скользко. Ой, как холодно. Ой. А я еще нырять под лед люблю. Там рыба может плавать. Привет, я здесь. Я смелый медведь. Ой, я тоже так могу. Смотри. Ребята, ставьте лайки. Ой, как холодно. Тучка, а давай попробуем сюда бурлящий шар бросить. Классная идея. Интересно, он в ледяной воде сработает или нет? Вот мой бурлящий шар. Малиновый аромат. А это сачок. Ложим сюда шарик, чтобы он на дно болота не упал. Попался колобок. И бросаем его в воду. Бурлит слабо. Зато вода цветная стала. Эх, шарик не сработал. Да, видимо, в холодной воде бурлящий шар плохо работает. Смотрите, какой он смешной, как ежик. Давай его в воду бросим. Все, на дно пошел. Ну ничего, зато попробовали. А пузырьки все-таки идут. Давай лучше рыбок бросать. Вместе купаться веселее. А еще можно устроить ледяной душ. Ух, как бодрит! Ребята, ни в коем случае это не повторяйте. Так можем делать только мы, мимимишки. Потому что медведи не боятся холода. Здорово! Какой большой кусок льда! Такой кристально чистый! Айсберг! Прикольно! Пошли, тученцы, в ванне полежим! Хорошо, Кеша, на свежем воздухе, правда? Ага! Аж спать захотелось! Кеш! А, Кеш! Просыпайся! Ванна стала ледяная. Ой, что? А что это? Мы во льду, Тучка? Что случилось? Такие куски льда огромные. Мы с тобой так долго спали, что даже вода замерзла. Лед как кривое зеркало. Посмотрись, Тучка. Я какой-то инопланетянин. Вот это у нас с тобой льдина, тученцы. Это наш ледяной катер. О, на нем плавать можно. И кружиться. Весело. У-ху. Ребята, кто тоже любит зиму, морозы, лед, ставьте лайки. А мы будем продолжать веселиться.